Либо протокол задержания, либо, пожалуйста, не тратьте мое время. Я скажу это третий раз и уйду. Либо протокол задержания, либо не тратьте мое время. Тогда это свидания. Руки уберите. Уберите руки. На каком основании? Я требую, чтобы вы защищали мои права. Это человек. Стойте возле меня. Стойте возле меня. Никуда не Я хочу проверить вашу особую все. И вы я же не знаю. Отходим от этих молодых людей за 10 метров, показываем документы и прощаемся. У вас документы все есть? Что у нас все документы Ну, ну. Знаешь, чего, что... Да. Ним, но я, я сказал переверяю. нет я не хочу эти люди меня не что интересуют покажи, в данном случае они сюда все документы нет я в данном случае я как бы, вас не... и все. а мы Если отходим вы мы вы отходим не я не... Никак... нет никаких гарантий что мои данные не уйдут третьим лицам а я ой, не в данном ой, случае ой, ой. ну вот в данном случае еще открыто человек говорит нет ну а вы я не буду говорить, куда пойдете вы и как кто. Давайте я оставимся каждый при своем мнении, пожалуйста. Куда я приду, скажите, у нас меня цикало, полный року. Мне тоже цикало. И месяц сколько? Огромный мост. Сколько мы будем ждать? Сколько мы приедем, либо... Вы же хотели полицию, вот выкликали полицию. Сколько ждать? Я знаю, три, Давайте пока ваши документы посмотрим. Я вам показывал Вы показали, но, во-первых, я не смог ознакомиться и не смог это зафиксировать. Вы знаешь с моими документами. Вам... Давайте ваши я... посмотрим. Руками на блеск не трогайте. Ну, а что вы меня трогаете, а я вас не имею вы права. Слушали. Видеокамеру заберите, я вам почему мы свои документы, потому что мои документы. Ваши документы, если вы являетесь государственным служащим, являются всеобщим доставанием, которые вам и выдались для того, чтобы вы их могли показывать. А пока что я вижу только нарушение своих прав. Я еще раз поясню. Вы меня слушаете? Есть постанова Кабинета Министров. Да. все цієї постанови. А что это за подразделение? Можно узнать? Ну, занимайтесь молодые А человек. чего я... Я в данном случае хочу узнать, кто эти люди и что они здесь делают. Вот кто этот человек, кто это человек. Какого подразделения? Цивильского а, таимнити. Что это происходит вообще? Ну, Сидите возле меня, будь ласка. Не провокуйте, будь ласка. На что? сейчас часы уже прошли, когда провокации, съемки и все иное было. Не провокуйте, будь ласка. Не провокувати на что? На незаконные действия, представники власти. А ви так і робите? Що? Незаконні дії? Звісно. Ні. Навіть коли ви провокуєте, ми законно поступаємо. А що ви називаєте провокацією? Ви не пред'являєте свої документи. А, кол... а є хоч один документ, згідно з якому я вам маю пред'являти свої документи. Так. Давайте ознайомимось з цим документом. Будь ласка, без проблем. Без проблем. У є варіант треба поїздку далі. Без проблем. Ставить, либо документы показать. Без проблем. Я сказал, да. я легко покажу документы, мы отходим от этих молодых людей. Я да. не чувствую себя в безопасности рядом с ними. Да, ну, Мы же задели форму просто. Нет, вы ведете себя как да. люди, которые позорят форму, к сожалению. Точно. С вашей точки зрения. <с а <с вам смешно? Да, а что конкретно смешно? Расскажите. Мои выражения. У нас так, хотя бы есть вы? возможность форму носить. А ты даже не достоин ее носить. Газ Вот это ну, вы называете провокацией? Ну, вот смотрите, сюда, пошли. Вот все, затверджено. Постановлю Кабинету Министров из 16 Что это? Что это такое? Порядок проведения призыва граждан на военную службу ну, час ну, ну, И Тут. Теперь дальше. Вы сами, Почекайте. Выйди с собой, доктор. Что я знаю? Я показываю. Вы Заблеж... мне будете все читать? Нет. Ни ну так давайте месяца. по делу. Я показал. Вы удоверились, что это Нет, документ? Нет, пока еще не доверил. Я пока это хочу документ? увидеть фактуру, а потом Хорошо. будем уже остальные вы, вещи видите, смотреть. Пишите, пишите дальше. Пишите дальше. Ну и потратим время на меня. У меня, кажется, все в порядке. Но ну, зато, в данном случае, у кого-то будет больше шансов вести себя на этой улице проще. Переверка военно-морских документов. Сторинка 24, статья да. 49. В период приведения мобилизации. Уполноважена представник территориального центра. То, да, безумно. Давайте в о... удостоверимся. Я забыл, как да. самая украинская. Да. Лиза. Мы будем дальше читать, или чи не, устроимся? Нет, ну, ну, Вы это же это сказали вызов. про отдельные части. Давайте сразу на каждой проверять. Безумовно. Ось будь ласка, полноважная особа. Где написано, что полноважная особа? Я представник территориального центра. Посвящение. Это ну, посвящение что? Я посвечения. вижу фамилия. я вижу... Ну, это бумажка, которая вообще а ее распечатает. Ну, созумие. можно увидеть, ну, что это такое. Созумие. Ну, это даже смешнее, а чем важно. А, вы слышали, да. что есть Пишли соответствующие расспросы? Нет, нет, нет. Мы не будем дальше двигаться. Нет, давайте посмотрим образец удостоверения, которое в данном случае должен да, быть да, у вас. Я вам показал его. А да, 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 давайте показать. образец посмотрим. Пошли, поехали в ТЦК, мы вам покажем там. Конечно. Знали. А что нет? Ребят, все, ждем полицию. О, ждем? Я разве против? Сколько ждать? 3-3 а, ну и это не да... приедут. Мое предложение пока в силе. Не, мое тоже. Но я не хочу, они меня напрягают. Ну, я и... Вы ставите сюда, я пробываю в сюда. Я по буковкам вожу. Я буду двигаться документов, вот, это уже будет, будет Ну давайте мы сначала удостоверяемся в самом наличии, потому что мне друзья говорили, что полиции не обязательно иметь документы, ну с собой у них есть база, по которой будет видно и фотографию, и остальные вещи. А еще что друзья вам говорили? как вы любите влазить в чужие разговоры? Серьезно. А -а -а я просто неоднократно меня проверяли сотрудники полиции, и в данном случае документов для этого никаких не надо. Если вы этого не знаете, то пожалуйста, ну свое. <persos> ну конечно, ну подтягиваются Но документы, то, я подтягиваются что... фотографии, ну как бы и все остальное, поэтому. У вас, а не у меня мне для этого не достаточно. Не в базе, есть я в базе, я что, не знаю, есть я в базе или нет? Поэтому зато веселое видео. Приехало. Приехало 102. Я не дочитал там до конца, что там в постанове написано. Рассказать да. на словах? Да, объяснить. Рассказать на словах? Что именно вы хотите мне рассказать на словах? Что в по кабинета министра написано дальше? Да, ну, то, что вы рассказываете, и этому верить ну, нет ну, никакого смысла, поэтому... Вам вручить, вручить, вы... Ди, мандрую.